Пришел камин. Ой. Боже, что ж оно будет интересно в конечном итоге посмотреть? Я даже не видел. Ой, Лена, привет, дорогой. Привет, солнце. Ой, так, осторожно, тихо. Зашибут меня. Привет, дорогой. Как ты? Все нормально, держись. А как будет в спальне у тебя стоять? Да. А он работать будет? Да, будет работать. Тут будет вытяжка, прямо так коптить в потолок, пробил насквозь. А карачка можно на нем? Ага. Ну, слушай, обои такие прикольные. Где обои? Ты что, с ума сошел? лепка будет, да? Это да, штукатурка. Нет, там еще есть. Обои такие. Мало, я думал, обои. Ну, как мрамор сделано, да? Так это они так как-то делали, да? Это, Гена, есть трафарет вот такой вот. Он трафаретом, такой квадратный трафарет, он делает такие цветы вот. Потом он сразу их раз как затирает местами эти цветы, чтобы они были нечеткие. Ну и потом как-то много слоев, много всего. Слушай, супер. Это вот камин. Вот, ну даешь. А я не разувался, слушай. Да ничего страшного. Ну, у меня белая косуха. А Ну, что вы примерно тоже- вот так вот будет. Но это еще ж не все. Ага, я понял. Не все, и обхват. А, ну да, и там внутри ж еще будет, Да. и там еще код где-то должен быть. Как он, Купер, что-то там. Это какой-то Купер. Купер-спупер. Ну что, хорошенький. Ты такой классный вообще, такой маленький, блин. Ой, как я соскучился. Так приезжай к нам в гости. Да ты же видишь, что я с чем хожу. Поживешь пару дней. Пока в больнице буду. Ну все, уже можно даже так. Все. Да, тогда Матрас. заходи в ванну. О, ну вот это, конечно. Ручка такая. Как на тракторе, Ага, знаешь, на ага. гусенице, там раз, и ручку открутил. И газу вылился. Можно попробовать, да? Ну, конечно. Только мыла пока нема. Бля, прикольно. Не, вот это супер. Вот это скреативно. Молодец. Крышку не надо закрывать. Это для туалетной бумаги, смотри, вот эта штучка. Не, ну это понятно. Вот эта штучка тоже прикольная. Как напор воды нормальный? Ну, открой. А, в другую сторону. Да. Да, хорошо. Супер. Вот эти штуки сюда повесил, Гена, вот эти, наверное, не видел. Только по-дурацки, что так краны в разные стороны, понимаешь? Ну, Как-то так делают, они я странно. вообще туда отвык. Я привык, что плац одну ручку И открыл. все, прямо здесь, ну да, вот туда-сюда повернул. Да. Вот эти штучки сюда повесил для полотенец. Ну правильно. Вот. Вот эта штука классная. Да, он там снизу будет зажигаться. Кнопочка и все. Вот это классно. Сейчас кто-то. О, а что это без стиральной машины? Это одна сушильная, одна стиральная. А может, чтобы она на одной стояла? А вот соединительная планка специальная, на нее все белье можешь выкладывать со стиралки. Она прикручена, вот эта штука прикручена к самой стиралке, а на ней пазлы, в которые становятся ножки сушилки. Ну, правильно, потому и оно, что и оно- колодки да, там и оно не стоят. будет колотиться, оно Это там. стоит все на месте. Это теплое Это полы. получается, ты достал туда белье. Да, переложил сюда, Ну, закинул. это робот-центрифуга опять-таки. Ну Такая да, самая. закинул и высушил. Посмотри на люстру. Прикольно, слыхала. Так что таке, бачиш. Не, классно вообще. Вот эту штуку ты классно придумал с сушилкой. Ну это не я придумал, это оно так есть. и продается, Ну, да? да, не, ну да, потому что это для тех, у кого нема балкона, понимаешь, высушить. Это Поэтому- вообще прикольно. Надо тут балкон таскаться с этим бельем. Так Кинул тоже. его, высушил. Ну, конечно, на солнце оно лучше, Ген. Смотри, часы ты два какие. кондиционера поставил? Вот часы прикольные. Часы классные. Да, сюда тоже поставил, но вот это надо, Ген, трассу, чтобы не утопили, надо там, говорят, можно прорезать. Ну, сразу не сделали. Ну, не знаю почему. Ну, там есть запас с улицы. То есть прорезать, там гипсокартон толкнуть туда, зашпаклевать и все. Потому что мне Нужно было уже... делать так, как там, чтобы не было ничего видно. Так и сделают. В конце так... уже и сделали. Сделают. А, утопят туда что? Утопят, да. Там как бы запас есть. Просто это же Вот надо- кухня там же как бы. сделали изначально. Ну, кухню ты видел. О, кухня класс. Это- И литр ты купил не белый, такой интересный. Ну да, оно ж под духовку, Мне надо что-то, Ген, с холодильником, как-то его включить. А как включить? Включаешь его в розетку, тут вот меню загорается. Ты умеешь это делать? Ну так,
пожалуйста. Ты что, прямо сейчас его будешь качать? Ну, конечно, я же буду уже после. послезавтра тут спать. Ну что накачай? Ему надо отрегулировать ножки, ему надо. Ну, так надо. Ну, так надо. Что Нет, он так криво стоит? потому что не А где отрегулировали. провод от него? Наверное, сзади. Коль, помогите, может, А где отодвинуть. он будешь качать? Он там сзади розетка где-то у него должна быть. Включаться он будет ген вот сюда, вот в эту розетку. Вот розетка. Ну вот, включаю сразу. Вот это фрост, да? Ну, типа того. А что, ты не захотела тут, наверное, ставить? А, Так, ну ладно, это вот внизу включаем? да, правильно? да, да, да. Только как... Питание есть, все есть? Есть, да. Должно быть. Сейчас если... Да, тут есть, значит А ну, есть. Галю, задвигай. Обратно? Да, подожди, я сейчас приберу провод. Да, А загорелось ножки там. ты же будешь регулировать. Ну так все равно задвигай, он должен стоять на месте. Загорелось. Задвигайте. Ой, боже. Та-та-ра-та-ра-та-ра-дам. Ой, переодевайтесь. Самый неподходящий момент. Шнур прибавить. Подожди, давай. А все, не надо. Потому что потом опять скажут, что я поломал. Это штуки тут. Сыромудрый приходил. Винтик сразу там. Ты шнур прячешь, да, сразу, чтоб лишний. Ну, туда направил. На место. Пацан, да? Похудел, да. Именно похудел. Молодец. Так. Что ты на мотоцикле катался? Катался. Классный? Я же вам уже новый придумал, чтобы вы не купили в школе вдвоем. Так, двигай еще. Так, впритык можешь толкнуть, он толкай его впритык. Я тебе куплю мотоцикл, який захочеш. Договорились. Який захочеш. Да, там, смотри. Старый продал? Нет, нет, нет. Там ножку ж надо сзади подкрутить. Да ножки ты не будешь крутить сзади. Где ключ должен быть к нему? Где его книжка? О боже. Вот тут ничего нема. О, ну смотри, вот тут что. Где документы все. Коля, знаешь, что нужно сделать, Коль? Коль, Сейчас, Дим. потяни, подтолкни его так вверх, чтобы низ приподнялся. Просто вверх. Поднимай так, туда поднимай. Это не холодильник. Чё ж не пойми, где шо от чего паспорта эти. Твою мать. А ну. Вот тут надо ген сзади. Нет, оно Сзади же- там нет, может, таких. А, там нету ножек. А ну приподнимай еще. А ну обжимай. все равно шатается, да? Брось. Может надо ту? Надо ключик, чтобы был, когда ключик не будешь, да? О, О, Давай его впритык. Нет? О. а ну теперь. смотри. Тебе вообще, конечно, удобно так делать? Да, потому что я же если сюда, я же его не открою, понимаешь? А ну, видишь, уже стоит. Все, стоит, да, стоит. Ты же тем более нагрузишь. Потом Спасибо. смотри, там две ножички, Угу. вот такие маленькие, не беленькие. Есть к ним ключик. Вот так вот, когда стоит, если будет шататься, ты прямо вот отсюда, не надо звать. Ключиком блац. Выше, ниже, выше, ниже. А что дальше делать? О, бляха-муха. Ну, теперь начинать. У него, допустим, температура должна быть Где-то 3 плюс, градуса. плюс 5 в камере в верхней, а в нижней должно быть 18. 18, ага. Поэтому он сейчас включается, и он должен автоматически ставить Подумать на чуть-чуть, да? Ну, он пока наберет температуру. Ага, Вот он даже может сутки работать. А вот он ключ. Вот. Понял? Мгм. Да, я понял, да. Вот, вставляешь, так, класс, все. Ну, мы уже поставили его. в принципе, Так, более-менее. ну так, а что теперь делать? Нажать Он ми- теперь сам, ми- он теперь сам будет, он, видишь, включился, слышишь, компьютер? И он сам будет охлаждать. Он включился или нет? Да, включился, да, конечно, он тихонько работает. А там же ж есть менюшка, можно уже выставить градус. Не-не-не, оно должно, мне кажется,
Супер кул. Вот нажимаешь, он сейчас быстро будет. Видишь, минус 12. Минус сделать его. Вот 6. Это ты делаешь в камере или? В камере Тогда должно быть 5. Вот 3 Тогда надо. пусть будет 6. Или 3, или 6. Старт, да. все. Все, это он говорит, что надо двери закрыть. Ага. О, Господи. Закрыл двери, Ага. открыл двери. Вот ну тебе показываю, видишь? А, это 6 часов, наверное, время поставили, да? Или 6 минут, за 6 минут надо ходить. Не часов. Это надо супер кул было сделать. 6 часов. Да, 6 часов он будет супер охлаждать. Это, в принципе, такая штука, она не нужна. Нам не надо. Супер фрост. Супер фрост, видишь, замораживает супер фрост. Ага. Так, дальше. 5:59. Вентилятор включать После или нет? 5:59 он выключится. Вентилятор можно включить. Он будет Ага. обдув тебе делать потом. Ага. Включаю все побольше. Так. Вентилятор, потом подсветка нам не надо. Ну, боже. Ключ нам не нужен. А как он там выезжает? Там ему откроют или она звонит? Я позвоню. Если... Да, Он сейчас, щас- прямо сейчас можно, да? Ну, он сейчас тут уже его стоять. Ну просто как он подъедет, будет доезжать до ворот, я тогда наберу. Потому что... Ой, спасибо вам большое, до свидания. Это мой камин. Где мой кот? Да, Коль, подожди. Ага. Что, открывать там, да, или не свистнуть? А, Коль, откроешь ворота. Вот, только мужчина. Мужчина свистнет, откроешь ворота. Да, Генчик? Да. Он поработает там какое-то время, там 6, 7, 8, 10 часов. Верхняя камера, то бишь, должно быть 5, может быть 6, 5, ну 5 Ну, градусов. 5 или, там или 3, или 6 будет. Нет, 3,6 это мы время выбирали. Я понял. Будет 5. Должно быть 5, 5? а нижняя должно быть 18. да. Всё. Если же нет, тогда включаешь меню и настраиваешь сам температуру. Я Какую понял. тебе надо. Вот градусы мы включили, не Фаренгейт, а градусы. Ага, все. Это выключить его. Ага. Все, я понял. Все. Спасибо. В эту сторону. Это Ну, супер. у вас же тоже липхер, да, получается? Да, Такой же, самый, да? Только нет, у нас холодильник настоящий. Как понять? То есть у вас не No Frost, а Не капельный? Frost, у нас обыкновенный капельник, да. А, Я такой не люблю. Днем надо все закрывать. ну я понял, да, оно обветривается, да? Да, да. Хороший. Красивый. Ну, там пленочка еще надо снять вот снаружи. Да, ходит. Надо смотреть. Сейчас будем летать сегодня. Ну, прости, это посудомоечка такая, да? Угу. Кайзер какая-то. Ну, типа того, да. Она открывается. Да пойдет, 40. Ира говорит, что у вас тоже, да, 40? Да, вот такая у нас. Да нахрена 60? Ну, Вот такая слушай. штука у нас тоже. Есть еще вот такая у меня штучка. Вот, это дозатор, который вкручивается в раковину, ну, не, в столешницу будет монтироваться. Под низом будет бутылочка с А, в моющим. смысле, моющая. Да, ну вот она красивенькая, глянь на нее, такая сделана под такая штука, врезается в мрамор. Вот такая у меня будет столешница. Ну, это, кстати, мне подарили, смотри. Он поехал. Ну, открыли, да, уже. Вот это серебро. Ты, это было прикольно. Да, это такая штучка там, ну, или для икры, или для каких-то оливок, Ну, или да, каперса. лучше для икры, конечно. Ну, Черную, тут красную, а тут заморскую Баклажан. Ну, а так все, бра, вот мои. Люстра. лампочки специально выбирали, покупали, да? Да. Люстра. Да, съешь, короче. Да, уже скоро мебель, уже на этой неделе кровать будет, на этой неделе уже шторы будут. Все полностью. А тут будешь что ли? Тут будешь? Будут. Вот и будешь. Они будут цепляться к потолку вот туда, в этот, ну такие, типа, знаешь, как лондонские. Да, это ж смотри, какая штука для кота. Для кота я видел еще в прошлый раз. Не вывалится он нахрен? Да не, А козырек ему что такое не сделал? Ты? сделаем. Сделай, потому что будет дождь ему на... Так в дождь Будет не капать ему. Тебе в рот валяй. Так что, ну, балкончик так сделали, вот это, Подрепетировал. да. Там, видишь, вот это же было разрушено, вот эта штука. Мне Виталик полностью даже форму вот этого повторил, как бы, как шло. Отлив поставил. Да.
Ну хорошо. Тут два кондера. Ну вот, я думаю, что хватит трассы там чуть-чуть. А, так они у тебя инверторные, они греть будут и так, и так. Да, да. Хорошо. Все у вас хорошо, Коля машину новую купил. Я кепку новую купил. Коля машину ты кепку, да? Ну да. Пульты классно купили, знаешь, что телефон. Одинаковые, да, один и второй такой. Ну, этот. Хорошо, прям вот. Тебе что, Ена, до сих пор не нравится моя витрина и софа? Не, витрина нравится, пойдет. А софа? Ну как тебе В такое? кабинет потом отдашь, если что. Такая красота. Тут должен быть хороший кожаный диван. Пришел, такой, бух, лапы задрал. И... А это что? Понятно. Уже Коля даже в него не влазит. Так, а вы поняли, с размером понятно вам, да? Или это будет Артем, чего, Ваня уже именно? Так вот как декоративный просто, да? Ну да. Замерим все, чтобы было что говорить. Да, там просто ему Вова дизайнер скидывал полностью как бы чертеж, как он должен быть, потому что тут будет кровать стоять, и он должен быть как бы напротив центра кровати. Кровать А, то есть не по центру стены. не по центру стены, да, а по центру кровати, потому что тут как бы это ж розетка. Кровать, центр кровати. Наверное, все-таки я думаю, что вот эти Между розетки, розетками. вот эти вот крайние, которые, да, вот между ними, наверное, вот между ними будет центр. Центр. Ну Это как я будет так центр думаю, камина. наверное. Ну так я думаю. Сейчас мы так и расчертим, посмотрим, что у нас получается. Какая красота. А где ж котик? Там должен быть Стены еще не крашены, котик на подоконнике. крашеные стены, все уже сделано, да. Котик на подоконнике. А, котик на подоконнике, вот это, да. О, котик тяжелый. Да, уже не учить. Ну, уже мовчит, да. Ой, красивый. Ой, красивый. Дальше не режи. Красиво очень. Нету, конечно, случайно. Ну, мы же все повыбрасывали. Ведерки маленькие.